Добрый день, всем привет, добро пожаловать на мой канал. Hello and welcome to my channel. Урок номер 112, lesson number 112 out of 365. Давайте начнем. Let's begin. Итак, номер один – повторение. Номер один – повторение. Повторение. Here we are going to review vocabulary or grammar. And we have a short dialogue. Вы умеете готовить? Вы умеете? Вы умеете готовить? Готовить, sorry. Вы умеете готовить? Вы умеете готовить? Do you know how to cook? Вы is plural or formal you, да? Вы умеете готовить? Do you know how to cook? Да, умею, но не люблю. Да, умею, но не люблю. Люблю. Да, умею, но не люблю. Yes, I know how, but I don't like it. Да, я не люблю, but I don't, literally, I don't love it. Basically, it means I don't like it. Да, умею, yes, I know how, но не люблю, but I don't like it. Хорошо, идем дальше. Номер два, у нас новые слова. Новые слова. Слова. Новые слова. New words, new vocabulary. Первое слово is, это прилагательное, the adjective, сломанный. Давайте напишем. Сломанный. Сломанный. Сломанный means broken. Broken. And it's an adjective, да? Сломанный. Broken. Сломанный. Нога. Нога. Нога is leg, feet, leg, foot, and so on. Нога. So the whole leg and foot is нога. Нога is... so нога is the leg and the foot. Нога. One word in Russian language for both. Нога. Хорошо. Следующее слово. Запястье. Wrist. Запястье. Давайте напишем. Запястье. Запястье. Don't forget to practice with me out loud and try to imitate my pronunciation. Запястье. Wrist. Запястье. Wrist. Wrist. Запястье. Хорошо. Идем дальше. Номер три у нас... родственные слова. Родственные. Родственные слова. Words from the same family. Родственные слова. And let's begin with the word сломанный, broken. Сломанный. Сломанный. Да? Сломанный, broken. Ломать. Another verb, ломать, from the same family, with the same root. Ломать means to break. Ломать, to break. Ломать, to break. Another word is головоломка. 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 Что такое головоломка? Here we have two words. Голова, head, да? Головоломка, so breaking head, some to break a head, something like that. Головоломка means a puzzle or a brain teaser, да? Головоломка, something that you have to think about, to figure out how to solve this, да? This is головоломка, brain teaser or a puzzle that you have to solve. Головоломка. Головоломка. Хорошо. И последнее слово из ломтик. Ломтик. Ломтик is a slice. Ломтик is a slice.
Например, ломтик сыра, slice of cheese, да. Ломтик, slice or piece, ломтик. Хорошо, давайте продолжим. Номер 4 у нас прилагательные. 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 Прилагательные are adjectives. And today's adjective is сломанный, broken. Let's begin with masculine, as always. Сломанный. Сломанный. Broken. Например, сломанный телефон. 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 Сломанный телефон. Broken phone. Или сломанный нос. Broken nose. Нос. Нос. Сломанный нос. Broken nose. Сломанный телефон. Сломанный нос. Сломанный телефон. Сломанный нос. Отлично. Сломанный телефон. Сломанный нос. The next one is feminine. Сломанная. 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 Ой, извините, sorry. Сломанная. Сломанная. Let's use the word нога, because it's feminine, and сломанная is feminine too. Сломанная нога, broken leg. Сломанная нога, broken leg. Сломанная нога, broken leg. Хорошо, дальше у нас neuter, сломанная. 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 Or the ending, so it's neuter, and we need a noun in neuter. Let's use the noun that we learned today. I already erased it. Запястье, wrist. It ends in е, so it's neuter. Запястье. Запястье. This is е. Запястье. Сломанное запястье. Broken wrist. Сломанное запястье. Сломанное запястье. And now plural is сломанные. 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 So we need a noun in plural. Например, сломанные часы. Часы. Часы in Russian language are plural. We don't have singular for them. So сломанные часы, broken watch. And часы is always plural. Сломанные часы. Сломанные часы. Очень хорошо. Давайте продолжим. Номер 5 у нас грамматика. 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 And today's grammar is спать plus prepositional case. Спать, to sleep, plus prepositional case. As always, we will conjugate the verb спать, and we are going to put it in context with the prepositional case. Спать plus prepositional case. Давайте начнем. Let's begin. И первый пример, and the first example. Я сплю. Я сплю. I sleep. Я сплю. Where? Где? На диване. Диван is nominative. To make it prepositional, add е. На диване. Why do we make it prepositional? Because we have a prepositional на, and the question is where. Я сплю на диване. I sleep on a couch. Я сплю на диване. I sleep on a couch. Я сплю на диване. Хорошо. Another one. Ты спишь. Ты спишь. Ты спишь. Ты спишь на балконе, for example, on a balcony, on in summer. Балкон, and add е to make it prepositional. Let's make it a question. Ты спишь на балконе? Do you sleep on a balcony? Ты спишь на балконе. Хорошо. Он, она спит. Он, она спит. He, she sleeps or is sleeping. One present tense in Russian language. Он, она спит. Да? Он, она спит. Where?
Let's say in the room. В комната will become комнате in prepositional case. В комнате. В комнате. Он, она спит в комнате. He, she sleeps or is sleeping in the room. Он, она спит в комнате. Он, она спит в комнате. Отлично. Let's continue with plural. Мы спим. Мы спим. We sleep or we are... Мы спим. We sleep or we are sleeping. Мы спим. For example, on the floor. We sleep on the floor. Мы спим на... Because it's on the surface. Да, на. Пол. Пол. And if you don't know that it's exception, you will say that we should you add е here, like here. But it's an exception, so we are going to add у. На полу. Мы спим на полу. We are sleeping on the floor. Мы спим на полу. Мы спим на полу. Хорошо, дальше у нас вы, you, plural or formal. Вы спите. Вы спите. You sleep in the office. В офис. Офисе. Офисе. Add е to make it prepositional. В офисе. Вы спите в офисе. You sleep or you're sleeping in the office. Вы спите в офисе. Prepositional case, да, в офисе. Вы спите в офисе. And the last one is they sleep or they are sleeping. Они спят. Они спят в... For example, they sleep in a hotel. Они спят в гостинице. Will become гостинице. Гостинице. В гостинице. Они спят в гостинице. They are sleeping at a hotel. Они спят в гостинице. Они спят в гостинице. They are sleeping at the hotel. Prepositional case. Because where? В гостинице. Where? In a hotel. Да? Хорошо, отлично. Идем дальше. Номер 6 у нас вопросы и ответы. 6. Вопросы. Вопросы и ответы. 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 Вопросы и ответы. And the first question is, что он делает? Что он делает? Делает. Делает. Что он делает? What is he doing? Что он делает? He is watching a game. Он смотрит. Он смотрит. Смотрит. A game in Russian is игра. It's feminine. So here we need a case. Он смотрит. He's watching what? The game. Accusative case. Игра will become игру. Он смотрит игру. He's watching the game. So here we have accusative case. Он смотрит игру. He's watching the game. Он смотрит игру. Отлично. So, игру is accusative. Что он делает? Он смотрит игру. Хорошо, следующий вопрос. One more question. Что ты будешь делать? Что ты будешь делать? Делать. Что ты будешь делать? What are you going to do? Что ты будешь делать? What are you going to do? Что ты будешь делать? Я не знаю, что делать. Я не знаю. Я не знаю, что делать. Делать. Я не знаю, что делать. I don't know what to do. Я не знаю, что делать. I don't know what to do. Я не знаю, что делать. I don't know what to do. Идем дальше. Номер 7 у нас фразы. Phrases. Фразы. And today's phrases are. Я люблю музыку, книги, фильмы и... я люблю музыку, книги, фильмы и сериалы. Я люблю музыку,
музыку, музыку. So it was музыка, but now it's музыку, because I love what? Music, accusative case. Я люблю музыку, я люблю книги, фильмы и сериалы. Книги, книги, фильмы, фильмы, фильмы и сериалы. Я люблю музыку, книги, фильмы и сериалы. И сериалы. Сериалы. Я люблю музыку, книги, фильмы и сериалы. Музыку accusative. And we can see that by the ending, right? Because it's feminine accusative. Книги plural. It's accusative, but nothing will change because it's plural. Фильмы and сериалы same thing. It's plural, so nothing will change in accusative. Я люблю музыку, книги, фильмы и сериалы. Я люблю музыку, фильмы... Ну, окей. Хорошо, дальше. Мой брат ненавидит школу. Мой брат ненавидит, ненавидит, ненавидит. My brother hates what? This what will be in accusative case. Школа. Nominative. To make it accusative, replace «а» with «у» – «школу». «Школу». Мой брат ненавидит школу. My brother hates school. Мой брат ненавидит школу. Мой брат ненавидит школу. My brother hates school. Мой брат ненавидит школу. Мой брат ненавидит школу. Хорошо, идем дальше. Следующее предложение. Мой муж ненавидит свою работу. Мой муж ненавидит, ненавидит свою работу. Работу. Мой муж ненавидит свою работу. My husband hates his job. Hates what? His job. Свою работу. Accusative case. Мой муж ненавидит свою работу. My husband hates his job. Идем дальше. Номер 8 у нас диалог. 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 And let's begin our dialogue. Я учился в этой школе. Я учился в этой школе. Школе. Я учился в этой школе. I studied where at this school? Accusative case. Я учился в этой школе. Я учился в этой школе. Я учился в этой школе. Я тоже училась в этой школе. Я тоже училась. So here we have feminine, да? Я учился. I studied masculine. So it's a boy or a man that is saying this. Я учился. Я тоже училась. Училась is feminine, so it's a girl that is talking. Я тоже, or a woman. Я тоже училась в этой школе. Школе. Я тоже училась в этой школе. I studied at this school too. Я тоже училась в этой школе. Сколько лет назад? Сколько лет назад? Сколько лет назад? Сколько лет назад? How many years ago? Сколько лет назад? How many years ago? Я окончила школу 10 лет назад. Я окончила. Окончила. Окончила is graduated. I graduated or I finished. Я окончила школу. Школу.
I finished what? School, accusative case. Я окончила школу 10 лет назад. 10 лет назад. Назад. Я окончила школу 10 лет назад. I finished school 10 years ago. Я окончила школу 10 лет назад. Так, и последнее. А я 15. А я 15. And I 15. And that means, and I graduated, and I finished it 15 years ago, да? А я 15. А я 15. Отлично. Идем дальше. Номер 9 у нас короткая история. Это последняя часть, and this is the last part. Короткая, короткая история. История. Короткая история. A short story. Хорошо. Мой брат тратит все... Ага. Мой брат тратит все свое свободное время на работу. Мой брат тратит все свое время на работу. На работу. Мой брат тратит все свое время на работу. My brother wastes all his time or spends all his time for work. На работу or at work. Мой брат тратит все свое время на работу. Я думаю, что глупо тратить время только на работу. Я думаю, что глупо тратить время только на работу. Только на работу. Я думаю, что глупо тратить время только на работу. I think that is silly or stupid to waste time only to spend time only at work or to waste time only on work. Я думаю, что глупо тратить время только на работу. Он говорит, что это не мое дело. Он говорит, что это не мое дело. He says that it's none of my business. Он говорит, что это, that this is не мое дело, not my business, that this is not my business. Он говорит, что это не мое дело. He says that it's not, that is... not my business, that I should, so, не мое дело, like, I should mind my own business, вот, да. Он говорит, что это не мое дело. Хорошо, окей. Okay. And the last sentence is, Мы работаем вместе. Когда я пью кофе. Когда я пью кофе, он
работает. Работает. Когда я пью кофе, он работает. When I drink coffee, he is working. Когда я пью кофе, он работает. In this sentence, pay attention to the tense. When I drink coffee, когда я пью кофе, он работает. He's working. So in Russian language, we use one present tense. We have only one present tense for all the present tenses in English language. So, когда я пью кофе, он работает. When I drink coffee, he... when I drink coffee, he works. Да? At the same time. It's happening at the same time. Когда я пью кофе, он работает. Хорошо, let's read it one more time and we are done. Мой брат тратит все свое время на работу. My brother spends or wastes all his time for work. Я думаю, что глупо тратить время только на работу. I think that it's stupid to waste time only for work. Он говорит, что это не мое дело. He says that it's not my business, that I should mind my own business. Мы работаем вместе, but we work together. Когда я пью кофе, он работает. When I drink coffee, he is working. Да? That's all for this lesson. Спасибо большое за внимание. Увидимся с вами завтра. See you tomorrow. Целую вас. Чмоки-чмоки.